Я считаю деньги на столе, где-то тлеет мой косяк. Зеркало убьет меня когда-нибудь, но не сейчас. Тоже фальшивый, ты тоже разбит, ты тоже пытаешься жить и любить. Я смотрю в ее глаза и вижу только отражение денег, машины, одежды. Это зеркало разбито, как и все в этом мире, и мы лишь осколками падаем вниз. Я пытался понять эту жизнь, сука, я допускаю ошибки. Я не знал, что такое любить, и, кажись, не узнаю никогда в жизни. Я снова сделал трек, который будут ненавидеть.